Привет, ребята, с вами Стасик Геймер, и сегодня мы продолжаем выживание в лесу. Это уже другая часть. Как вы помните, вчера в первой части мы нашли шахту, и сегодня мы ее будем исследовать. Да. И я пока что ничего не рубил и не беру, что делать. Все. Давайте скрафтим еще без факела и сходим в шахту. Лазурит. Перекрыть эту воду. Да. Все. Там явно еще вода. Лава. Я поставлю сейчас на паузу и продолжу. Ну что ж, ребята, я все зробив. Сделала. И вода.
Есть с факел просто. Так. Оба. Обсидиан. Когда я что-то найду, тогда я продолжу. Ребята, я краплю прикопался и лес не нашел. Але железно. Так. Ну что ж. Что ж, треба... Да. Может так. Я продолжу, когда найду что-то еще. Ребята, я нашел шахту, но и так ничего не нашел. Редстоун, железо и лазурит. Так. Серьезно? Где я очутился? На том же месте. Блин. Где шахту? Где? Давай. Ну что ж, давайте на этом закончим. С вами был, как всегда, я, Стасик Геймер. Всем удачи и всем пока. Пока-пока-пока-пока.